Від ігор за вуха не витягнеш. То креидою помалювати, то конструктор скласти. Одним словом, цим дітям не до їжі. І, як виявляється, не, не до напоїв. Саша дійсно не любить кефір. Не любить його з самого дитинства. Їй не подобається його ні світ, ні запах, ні консистенція, ні його вкус. Я не люблю кефір, потому що он кислий. Кулинар Мари Бонет это этому кислый кефир на солодкой. Сегодня я поделюсь с вами простейшим рецептом на основе кефира. Смузи из груш и яблок. Для этого нам понадобится яблоко, груша, полстакана кефира, сахар и мята для украшения. Итак, секрет номер один. Как правильно выбрать вкуснейшую грушу? Если вы не собираетесь грушу есть прямо сейчас, то лучше выбирайте слегка недоспевшую грушу. Когда выбираете грушу, пробуйте за хвостик, он должен быть упругий. Для одной порции нам понадобится половина груши. Вычищаем серединку. Отрезаем маленький кусочек для украшения. Собрасываем в блендер. То же самое делаем с яблоком, только сначала очистите немножко кожуры для украшения. Измельчаем фрукты в блендере. Маленький секрет номер два. Чтобы фрукты равномерно измельчились, прервите измельчение, откройте их и поправьте их. Открываем, добавляем ложку сахара, кефир и тщательно взбиваем. Наливаем наш смузи в стакан и украшаем. И секрет номер три. Чтобы фрукты легко оделись на стакан, сделаем небольшие надежды. Приятного аппетита и не тратьте свою жизнь на невкусную еду. Смачний поживний та корисний і абсолютно не схожий на кефір, щоб купувати йогурт сумнітної якості, краще приготувати такий смузі.